Здравствуйте, с вами я, таролог-проводник Надежда. Мои хорошие, посмотрим сегодня ветер перемен в вашей жизни. Что несет ветер перемен? Вам нужно успокоиться, максимально расслабьтесь, все негативные мысли откиньте, отбросьте, назовите свое полное имя. Ветер перемен в вашей жизни. Что несет ветер перемен? Расклад подойдет как для мальчиков, так и для девочек. Трактовка будет от женщины. Так, начнем. Император. Какой-то император. Какой-то император о вас вздыхает, а вы королева пентаклей. О вас вздыхает, он прям рядом около вас. Здесь любовь. Вы находитесь в энергии любви. Если в вашей жизни нет еще императора, ветер перемен несет вам императора с любовью. Сейчас у данного императора холод в душе, и у вас холод. Вы не понимаете, как быть и как поступить. Очень много мыслей у вас летает в облаках, а вы сами по себе иногда... Вот вы знаете как? У меня все будет хорошо, у меня все будет замечательно. Это ваши мысли. А вы в этих энергиях. И действительно, они вам помогают иногда даже горы свернуть. Вы мечтаете, вы фантазируете, вы загадываете желания, вы пишете желания на листочке, вы можете сжигать. Вот четко идет информация, вот канцелярская небесная канцелярия услышала ваши желания, ваши мечты услышаны. Но император у нас жадноватый, скуповатый. Но это только изначально. В дальнейшем он будет раскошеливаться на вас. Вы такая женщина, что просто на вас невозможно не раскошелиться. Вы одним взглядом, одним жестом даете понять, что действительно вам нужно от этого императора. Вы четко выстраиваете свои границы. Иногда действительно император у нас будет путаться, что же она хочет. Что мне сделать для нее, чтобы она была счастлива. И вы дадите намек, и он начнет раскошеливаться. Хотя ему будет очень сложно, потому что он скуповатый, жадноватый, со своими там фантазиями, со своими устоями, со своими ситуациями, со своими планами. А вы здесь как будто все его планы вот просто напрочь поменяете. Подарки, ухаживание, встречи, свидание с императором. Император прям какой упертый, он только и говорит здесь. Ветер перемен в вашей жизни. Что еще будет ветер перемен? А здесь у нас император вперед паровоза. Мы еще его и не спрашиваем, вопросы не задаю, а он уже идет. Говорите ей, что я на дороге ее стою, что я стучусь в ее дверь. У вас или взрослые дети, или, может быть, один ребенок взрослый, у каждого свое проиграется. Еще раз говорю, расклад общий. Ловите свои моменты. Какие-то неприятности будет вам создавать, и у вас будет с ним неприятный разговор. Но что самое интересное, он вас услышит. Он здесь встает на вашу сторону. Здесь мужчина долгое время как будто по дураку себя вел. Я его называю мужчиной, потому что такой у него возраст, где-то ему не 16 лет, туда больше 16.
И он встает на вашу сторону, он понимает, что ведет он с вами себя не так или повел не так, и здесь от него будут такие, вы знаете, слова сказаны, фразы, действия, и вы действительно поймете, вот такая теплота, связь выстраивается очень теплая, семейная, с полуслова будете понимать друг друга, но вы и ранее понимали с полуслова, но какой-то момент переломный был между отношением вас и ребенком, и здесь все пошло не так. Может, у вас здесь не мальчик, а девочка, да, у каждого свое. Здесь ребенок вошел. Но ребенок больше 16 лет. Вот с деньгами будет сложновато. Но вам император будет помогать и очень даже хорошо обеспечивать вас будет. А вот с рыцарем Пентаклей вам придется расстаться. Или вы уже расстались. Он на своей волне. Мужчина любит свой брак, свою семью мужчина любит очень сильно. Много вам говорит, но дальше дело не заходит. У него свои планы. Вас нет в его жизни, хотя мог много обещать, много говорить, но ничего сделанного нет и не будет. Вы расстаетесь. Если вы еще с ним не расстались, вы расстанетесь. Ему просто верить на слово нельзя. Он в ответе за свой брак и будет до конца держать этот ответ. Треугольник у многих проиграется. Вы давно в этом треугольнике. А может быть, у вас четырехугольник. Вы его любите. Вы его любите. А с его стороны вы для него удобная женщина. Удобная. Всегда его примете, всегда поймете. Найдете, как вот поговорить с ним, найдете тему для разговора. Симпатия есть, но не любовь. Вам лучше с ним расстаться. Вы сами по себе очень властные. У него другая женщина. Нам показывают, что мужчина не свободен. А вот император придет в вашу жизнь, здесь мужчина свободный. Я не скажу, что вы будете выбирать. Вы четко определитесь. Несколько встреч и разговоров с императором, вы поймете, вот именно он ваш мужчина. Много таких энергий, на самом деле, как будто вот встреча, она не за горами, да, и вот эти энергии, какие у вас, такие у него, похожи. И вы вот воссоединение этих энергий очень четко с любовью, с праздником, разговоры по душам. Здесь какой-то мужчина еще выходит. Ну, мужчина такой в возрасте, как-то вам ставит палки в колеса. Все ему не то и не эдак. Завидует вам черной завистью, что у вас все хорошо получается, а у него что-то не так идет. Ну, в энергиях повешенного, он так и будет в энергии повешенного. Я бы сказала, как диванная энергия. Полежать на диване, посмотреть телевизор, ничего не хочу. Дайте, принесите, напоите, накормите. Так и будет он в этих энергиях находиться. У многих проиграется, вы даже можете и недопонимать, что у вас есть внутри такие ведьминские задатки. Вы четко считываете людей. А может быть, меня смотрят тарологи, ведьмочки. Вы умеете разложить на судьбу, вы умеете заниматься таро. Не у всех, а у многих. Вот чувствуете, что у вас что-то есть такое. Вот наподобие такая женщина приходила с ведьминскими задатками. Кстати, у вас очень хорошо получается делать расклады, читать таро. Вы также при всем этом любите манипулировать и играть.
Но не скажу, что с любимыми людьми. Нет. С теми, кого вы чувствуете, а вы очень хорошо считываете людей. Это могут быть третьи лица, это могут быть люди, которые сплетничают, не то говорят о вас, это может быть ваш начальник или начальница, это могут быть ваши коллеги, и вы понимаете, что ими только манипулировать и играть. Не впускаете их в свою жизнь, здесь очень правильно вы поступаете. А вы очень властные и уверенные в себе. Дорогу вы сейчас расчищаете, не до конца, но она расчищена. И почему именно не до конца? Здесь остается совсем немного. От силы где-то, может быть, недели 2, и вы полностью расчистите свою дорогу. Вы умеете читать какие-то аффирмации, молитвы, можете даже какие-то ритуальчики свои проводить, и это вам идет на руку. Вы очень легко себя защищаете, вы очень легко убираете весь негатив в себя, вы умеете это делать. Вы такая непостоянная. Вы иногда сами себя не всегда слышите. Вот если вам что-то нужно, все, вы идете напролом. Пробиваете стену, доказываете свое, многим это не нравится. Ну, как-то вам начихать на остальных-то. Вам-то это зачем? Самое главное, что на дороге-то ветер перемен-то несет что? Любовь, взаимные чувства, разговор. И опять по справедливости. Карта императора. Подтверждение. Я в потоке информации. Император крепко стоит. Ветер перемен вам его несет. Ну что еще ветер перемен несет? Что еще? Вы найдете ключ к решению многих вопросов. У многих проиграется, вы едете на отдых. Отдых будет замечательный, хороший. Также у многих проиграется, будете обращаться к мужчине, который решает вопросы. Может, юрист, нотариус. Выбирайте, как вам подсказывает сердечко. Вы умеете договариваться с людьми. Вы также здесь сейчас переживаете за какой-то финал. Может быть, разбор полетов идет. А что он несет, разбор полетов? Измученное сердечко. Вы очень много вкладываете в этот разбор полетов. Не нужно вам сильно так переживать, волноваться. Преодоление идет, вы преодолеете все сопротивления, всех алчных людей. Вы преодолеете вот именно, вы знаете как, дорога вашей жизни. Четко разбрасываете камни с дороги, очищаете. И вот всех алчников, которые вам завидуют, которые сплетничают о вас, все отходят в сторону. У вас идет праздность, праздник будет. И здесь нам этот император стучится. Он и здесь показывает, хотя столько еще в колоде карт, и он действительно к вам идет. Это по судьбе. Это уже не отбросить. Ждите. Давайте еще спрошу, а по здоровью что несет ветер перемен? По здоровью информация закрыта. Закрыта. Хитрость вам будет помогать. Будьте лисичкой хитренькой. Не все всегда рассказывайте, говорите. Ну, вы это умеете. Вас судьба научила. Ошибки, которые вы прошли, и преграда препятствия, и сложности в вашей жизни, это действительно вас научило. Вот обратите внимание, да? Вы стали еще мудрее и сильнее, но при этом и хитрее. А хитрость вам на руку помогает, и очень даже. И в дальнейшем не рассказывайтесь, не делитесь ни с кем. Здесь вы получаете вознаграждение в дальнейшем по пентаклям. Будет разрешаться ситуация не так, как бы вам хотелось, а быстро, быстро, быстро. Нет, медлительно, но уверенно придете вот именно к финишу
пентаклей, денежек, денежной энергии. Она и сейчас крутится около вас, а в дальнейшем будет сильнее, как юла, раскручиваться. Но опять же здесь будет помогать император. Император, да, действительно. Мужчина такой властный, статусный, уверенный. Он знает, что сказать, когда промолчать. Но вы-то не будете молчать, здесь однозначно. Вы будете говорить все, что вы хотите от этого императора. Самое главное, вы будете ему слышаны. А это большое дело. Вот такой расклад делала, мои хорошие. Благодарю, что заходите на мой канал, за ваши подписки, за ваши лайки, за ваши просмотры, за ваши комментарии, за ваши донаты. Мне очень и очень приятно. Я вас всех люблю и уважаю. Пусть все вам воздастся в миллион раз, только самым хорошим. До новых встреч!